Добрый день, уважаемые белорусы! Приветствуем вас в салоне отопительного оборудования Котлов Бай. Продолжаем мы обзоры нашей продукции. Сегодня у нас видео по печи камину Метабел Енисей 2. Модели Енисей у Метабела есть три. То есть просто Енисей, Енисей с плитой и Енисей 2. Это уже разработка более поздняя. То есть другой дизайн у этой печки. По мощности все три Енисея имеют мощность 11 киловатт номинальную. Это флагманские печки, то есть они имеют самую большую мощность линейки Метабел. Вот, то есть 11 киловатт, максимальная там, наверное, 12-13 где-то киловатт. Достигается это за счет того, что здесь просто огромная топка. То есть она, вот Енисей 2 по ширине 830 миллиметров. То есть дрова сюда могут помещаться длиной до 70 сантиметров. При этом она высокая, то есть 113 сантиметров в высоту. При этом у нее 3 стекла, то есть огромный обзор. Если у кого-то большое помещение, там квадратов 50-60, она очень хорошо впишется как по высоте, то есть если потолки достаточно высокие и есть место, куда поставить ее там возле стены, либо там отвести для нее угол, то обзор будет здесь, конечно, исключительный. Кроме того, то есть, что касается именно второго Енисея, так как модель более поздней разработки, то есть с учетом, конструктора поработали над какими-то деталями, сейчас о них остановимся чуть поподробнее. То есть она сделана уже с исправлением каких-то там нюансов, да, негативных. К примеру, значит, сейчас попрошу Кристину подойти. Во-первых, как держатся или вставляются стекла. Здесь уже рамки из нержавейки, то есть полностью по периметру слева и справа. Также есть шнуры по боковым вот этим стеклам, которые тоже полностью исключают подсос воздуха, несанкционированный, скажем так, и тоже крепятся на рамке. Шнуры здесь немецкие, то есть очень хорошего качества. Стекла японские, неокерамик фирма. Вот, поэтому, то есть дополнительные, то есть детали, из которых сделана сама печь, очень хорошего качества. Регулировки в этой печке две штатные, то есть это основная регулировка колосниковая. Подается воздух через вот этот вот дефлектор в топочную камеру под колосник чугунный. И вторая регулировка — это система чистое стекло. Здесь она предусмотрена такая обширная, потому что нужно обдуть как бы 3 стекла, причем очень больших размеров, там по диагонали одно, вот это главное 50,5 сантиметров, остальные там по 43. И для этого сделаны специальные дефлекторы, которые направляют воздух на стекло, то есть слева, справа и по центру. И вот этим всем делом заведует вот эта регулировка. А дальше все как в принципе в остальных печах, то есть футирована топка шамотом. Пламегаситель здесь сделан из стали толщиной 5 миллиметров. Что касается подвода, то есть вывода дымовых газов, то диаметр Борова здесь 150 миллиметров, причем можно дымоход выводить как вверх, так и сзади, то есть предусмотрено заднее подключение дымохода. Масса печи порядка 170 килограмм. То есть это такой агрегат очень массивный, с хорошим обзором, с хорошим величиной дров, то есть удобно ее использовать. То есть можете стандартно использовать, можете какое-то бревно положить очень большое. Соответственно, и длительность горения будет больше, чем у маленьких печек, скажем так. Приезжайте к нам в салон выбирать печь-камин, топку. Рады будем вас видеть. До встречи!